привет! Сегодня 15 мая 2024 года. На Урал пришло тепло. Пчелки активно стали облетываться. Просто активно. Насиделись. Сидели, наверное, фактически 2 недели. Много вышло молодого расплода. И сейчас облетывается просто, скажем, молодая пчела. Нуклеусный наш парк. Видим, тоже пчелки потихоньку стали из нуклеусов вылетать, облетываться. В общем, тепло пришло на Урал.